Здравствуйте! Итак, урок по созданию ролика, который вы только что видели. Нам предстоит создание земли, травы, неба, ветра, солнца, маленького озера или лужи, кому как нравится, дождя и ряби на воде. Урок будет достаточно объемным, поскольку используется несколько объектов, каждый из которых имеет свои настройки. Но наберемся терпения и начнем. Сначала покажу рендеринг на 80-м кадре того, что мы будем делать. Справа дерево объектов. Значит, источник света удаленный изобразит нам солнце. Сейчас мы его увидим. Вот он. Объект сфера – это наше небо с текстурой, естественно, соответствующей. Объект плоскость с использованием инструмента волосы создает нам землю и траву. Турбулентность, соответственно, ветер. Терминатор уничтожает лишние частицы. Я потом покажу, где он, для тех, кто еще сам не догадывается. Объект плоскость создает нам поверхность озера. Соответственно, объект эмиттер, который у нас расположен вот здесь вверху. Вот он. Нет, мы его не увидим сейчас за сферой, но он вот здесь под углом. Создает нам дождь. Каждая капелька дождя – это объект конуса. Естественно, все это с текстурами. Вот так в общем и целом выглядит то, что мы будем создавать. Итак, наберемся терпения и начнем. Открываем рабочее поле и приступим. Сначала мы создадим землю. Землей у нас будет плоскость, которая будет иметь размер 1000 на 1000 и сегментов 25 на 25. Вот такая вот красота. Значит, камеру имеет стандартный вид. Я, в общем, ничего не меняла. Это у нас и будет та самая земля, на которой у нас все будет расти, двигаться, колебаться от ветра и прочие прелести. Пока на это, конечно, не очень похоже, но мы будем работать над этим. Значит, для начала что мы сделаем? Земля не может быть ровной, естественно. Поэтому плоскость мы конвертируем. Берем работу с полигонами. Берем инструмент магнит. И делаем то, что, собственно, нам нравится. Значит, не должно быть, естественно, ровных краев таких никаких, да, треугольников с острыми углами, да. Поэтому мы, естественно, где-то что-то тут поднимаем, где-то что-то опускаем. Это все абсолютно на ваше усмотрение происходит. Да? То есть, как хотите. Главное, что нам с вами где-то вот здесь нужно сделать такое небольшое углубление, где мы потом будем делать озеро. Ну, такое не слишком большое, глубокое, ну, на ваш вкус. Ну, вот что-то примерно вот так. Да, глубокое не обязательно, что-то такое. Ну, если что, потом мы поправим. Значит, ну и поверхность. Пускаем, поднимаем. Ой-ой-ой, это слишком. Ну, делаем ее такой более-менее волнистой. Вот. Вот что-то в этом роде у нас с вами
получилось. Так, теперь давайте создадим траву. Давайте создадим траву. Значит, травой у нас будет работать инструмент волосы. Угу. Ну вот что-то такое. Значит, конечно, пока это не земля, не трава, это понятно. Но с этим мы сейчас разберемся. Значит, волосы. Они у нас на плоскости расположены. Значит, какие у нас будут настройки? Так, общие настройки никаких. Координаты понятны. Направляющие здесь ничего не меняем. Так. Вот наполнение мы с вами сделаем, чтобы они были... Не так много нам не надо. Вот так примерно. Наполнение мы сделаем. Так, и в динамике. Так, в динамике. Нет, ничего здесь не нужно делать. Единственное, что нужно сделать... Сейчас покажу. Вот здесь у нас гравитация с вами стоит, да, поэтому если мы начнем просчет, то наша трава просто упадет. Просто упадет. Ну вот и все. Больше она у нас с вами не встанет. Просто не встанет, потому что она упала под действием силы тяжести. Значит, что нам нужно сделать? Гравитацию мы убираем в 0. Вот это главное. После чего наши волосы, пока еще это волосы, не трава, по крайней мере, больше не падают. Это уже много для них. Значит, что мы с вами делаем дальше? Давайте мы с вами настроим материал, ну, сначала травы. То есть из волос мы категорически будем делать траву. Значит, настроим цвет. Чтобы не задерживать урок, я сразу внесу подобранные цифры. Естественно, можете этим поиграться сколько угодно. Ну, вот, трава у вас может быть абсолютно любого цвета. Какая вам нравится, такую вырастите. Вот. Ну, здесь ничего менять не будем. Значит, вот так вот примерно, значит, трава у нас будет, по идее, сначала очень сильно зеленая, потом светлеть, но где-то к концу она станет такой вот коричневый. Да. Вот это то, что касается цвета. Так, значит, что мы с вами получили, поменяв цвет травы? Ну вот, поменяли мы с вами цвет. То есть трава зеленая с коричневым. Ну, уже неплохо. Значит, работаем дальше. Идем в толщину. Толщина. Так, глянец нам с вами совершенно не нужен. Поскольку это не волосы из салона красоты, а живая трава. Да, видите разницу вот здесь в текстуре? Нам это совершенно не интересно. Так. Глянец мы убираем. Так, прозрачная трава нам не нужна. Значит, здесь стоит установка по умолчанию. Толщина в корне 1. Кончик у нас становится тоньше в 10 раз. Но, в принципе, для нас это приемлемо. Длина 100, вариации 20, доля. Ну, может быть, не все 100%. Процентов 70 там где-нибудь там ставим. Так, размер. Половинку таких сделаем волос. Видите, что происходит с волосом? Он меняется и становится все более похож на непосредственно на траву.
Значит, завиток у нас здесь вариативный уже. Только таких мы тоже не все 100, а где-то вот так поменьше сделаем. Чуть-чуть. Завиток. Видите, что происходит? Вот выключил, вот включил, да? На траву похоже, на живую становится. Так, видите, тут настроек очень много. Мы используем еще, пожалуй, локон. Локон, который так сильно завивается. Вот. И, наверное, мы здесь сделаем вариацию только побольше. Все-таки трава, она лохматая, вот таким с завитушечками у нас с вами будет. Ну, где-то тоже процентов 70 таких примерно. Может, вот так посильней завьем. Да. Вот. Таких у нас процентов будет 70. Ну, и еще пустим волны. То есть уж совсем траву. Сделаем ее полностью вообще травой. Волны по ней еще пустим. Вот такие пироги. Теперь посмотрим, что у нас получилось, значит, в процессе, в результате. Вот видите, вот у нас с вами уже вообще похож на траву. Совершенно даже похоже на траву. Так, магнит нам уже не нужен. Значит, что у нас имеет место быть теперь? Теперь нам нужно сделать землю, потому что серая земля, естественно, на землю не похожа. Значит, глянец нам и здесь не нужен. Цвет делаем какой? Здесь работаем точности только с цветом. Значит, цвет. Цвет мы делаем такой. Нет, тут, пожалуй, вот что мы сделаем. Мы градиент здесь используем. И вот уже градиент мы и настроим. Пожалуй, так. Вот здесь это мы сделаем. Вот, то есть мы имеем переход из коричневого в зеленое, ну или вы можете сделать наоборот. Тип 2D вот тут по умолчанию стоит. Вот это вот материальчик мы накладываем на землю. Нет, на землю. Так. Теперь мы имеем более похожее уже вот на что-то. Да. Такая ночь с подсветкой, фонарем сзади. Ну, вот у нас с вами уже имеется что-то. Значит, теперь нам нужно сделать следующее. Нам нужно, чтобы трава наша шевелилась как-то. Потому что ветер же, да? Ветер мы сделаем просто, не заморачиваясь. Берем объект турбулентность просто. Да? У нас остается прямо здесь в центре. Потому что он появляется в центре, и мы плоскость тоже далеко от центра не убирали. Соответственно, трава где-то здесь. Так что ветер вполне на месте. Естественно, что интенсивность так чуть побольше. Вот у меня опытным путем это 7. Вот. Такие вот дела. Значит, и вот запускаем просмотр и видим, что трава у нас начала шевелиться. Значит, еще раз. Без турбулентности у нас ничего не происходило. С турбулентностью у нас трава начинает качаться. Ну, вот таким образом мы будем иметь в ролике при просчете уже живую траву, которая шевелится у нас с вами. Так, теперь мы займемся небом, потому что неба нам уже явно здесь не хватает. Уже без него просто даже как-то неуютно. Для неба мы создадим сферу. Сферу
Радиус этой сферы, исходя из того, что плоскость у нас была 1000, ну, радиус этой сферы будет примерно вот 980 где-то. Так, ну вот все. Значит, плоскость в ней поместилась в самый раз. Вот у нас уже есть небо, в принципе. Отмечу, что освещение в сцене стандартное. То есть я пока со светом, с источником света не работала. Ну, в принципе, уже неплохо, хотя небо, конечно, больше похоже на стену павильона, поэтому мы займемся материалом. Значит, материалы можно переименовывать. Значит, это у нас материал. Здесь у нас будет материал называться земля, потому что материала будет много, чтобы их не перепутать. Так, а это, соответственно, у нас с вами материал будет называться небо. Значит, что мы настроим здесь в материале небо? Мы настроим, значит, цвет. Чуть менее интенсивный сделаем. Это потом будет видно. Почему? Покажу. Значит, текстуру мы выбираем облако. Существует такая текстура. Так, в поверхностях, да? В разделе поверхности облако. Значит, внутри мы делаем следующие настройки. Значит, небо мы хотим не летнее, да, и не радостное так особенно. Поэтому настройки делаем тоже соответствующие. Вы, естественно, любые. Может быть, вы захотите сделать совершенно радостный пейзаж. Это ваше право, тогда вы его и создадите. Мы пока делаем нечто более осеннее, нечто более грустное, ну или задумчивое. Кому как нравится. Вот что-то вот в этом роде примерно, да? Даже может вот так вот, да? Вот так. Где-то так. Значит, здесь у нас с вами облаков. Надо бы где-то вот побольше. Вот здесь вот так. Облаков. Так, и здесь мы выберем умножение. То есть складываются. Вот, видите разницу, да? Вот такое вот небо нас устраивает по настроению, да? Здесь вот тоже влияет на это дело, поэтому мы здесь вот порядка 80, так, с небольшим делаем. Так, да. Вот такое у нас небо. Небо. Так, ну, глянец, конечно, нам совсем опять не нужен. Что за наказание такое? Не везет глянцу нашему. Так, а может быть и нужен? Посмотрим сейчас. Так, на сферу накладываем небо. Текстуру неба и смотрим, что у нас получается. Так, вот такие вот у нас красота получилась. Ну-ка посмотрим, может быть нам оставить глянец здесь. Вот, видите, здесь нам глянец как раз очень даже и нужен. Так, отлично. Значит, небо мы с вами сделали. Что нам остается сделать еще? В принципе, этот элемент совершенно не обязательный. Значит, но хотелось бы иметь солнышко. Это такой небольшой экскурс в бок к источнику света. Но это хотелось бы сделать, потому что, ну, реально это симпатичнее. Симпатичнее. Значит, создаем источник света удаленный. Значит, что у нас здесь происходит? Вот важно увидеть, да? Ну, в общих настройках ничего нет. Координаты нам с вами надо поменять. Приблизительно вот так, потому что он сейчас у нас появился в центре, а вот ему в центре, как Солнцу, делать совершенно нечего. Поэтому мы его должны поместить туда, где ему положено быть. Примерно на небо. Да. Значит, что у нас вот здесь в основных настройках нам интересно? Свет удаленный. Все, мы здесь ничего менять не будем. Значит, у нас с вами два варианта. Первый вариант. Источник
без светового излучения. В этом случае освещение сцены не меняется. Освещение сцены не меняется, просто у нас с вами вот здесь вот появится солнце. Нам с вами надо линзы настроить. Так, давайте-ка мы с вами сначала линзы посмотрим, чтобы вам было видно, в чем, собственно, дело. Значит, мы с вами настроим сейчас само солнце, чтобы было видно. Значит, орел у нас с вами отключен. Так, а мы, пожалуй, его сделаем такой вот пользовательский. Мы сделаем ореол, да, пользовательский. Так его назовем. Да? Интенсивность сделаем поменьше. Так, и пойдем поправим здесь кое-что внутри. Значит, у нас здесь будет элемент. Так, тип-то ладно. Ореол вот это вот нам совершенно не нужен просто, да. Значит, тип мы оставляем, нам, в принципе, он подходит. Единственное, что надо сделать размер поменьше, но такое большое солнце на небе не нужно. Так. И вот здесь мы с вами поменяем цвет. Ну, вы знаете, на что-нибудь такое вот желтенькое. Такое вот примерно, наверное, желтенькое. Такое что-то. Чуть потемнее. Сейчас посмотрим. Значит, и, наверное, мы с вами сделаем еще здесь лучи. Лучи вручную мы с вами поставим. Значит, размер, наверное, побольше сделаем. Потолще, конечно. Так, ну лучей 50 это нам явно не нужно. Значит, вот так. Ну, вот что-то такое. Так, пожалуй. Вот так. Что у нас получилось? Что мы имеем? Имеем ли мы наше солнышко? Вот, мы с вами имеем наше солнышко. Мы его настроили. Оно выглядывает из-за туч, создает нам некоторое настроение. Значит, еще раз возвращаясь к настройкам основным, говорю о том, что сейчас он у нас идет без светового излучения. Изображает собой просто милое желтое пятнышко, которое вписывается в картину, но не влияет на нее. Если я убираю без светового излучения, то он становится источником света с световым излучением. Соответственно, автоматическая подсветка синим исчезает. То есть, раз мы решили сами освещать сцену, то синема нам говорит, ну вот освещайте, собственно, теперь самостоятельно. То есть, и вот это солнышко наше становится не просто пятнышком, создающим настроение, становится основным источником света, единственным в сцене. В этом смысле можно создать вот картинку с другим каким-то настроением и переходом. Да? То есть, это вот такой вариант, более трагичный. Я, пожалуй, предпочту сделать что-нибудь грустное, но не трагичное. Поэтому оставляем солнышко вот в таком виде. В виде желтого пятнышка, которое, ну, в общем-то, более-менее мило вписывается в картинку. Так, продолжаем процесс. Что нам предстоит создать теперь? Теперь у нас с вами работа будет с водой. Значит, давайте сначала создадим озеро. Вот как вы помните, у нас вот здесь вот оставалось место, где надо создать озеро. Значит, объект волосы мы можем отключить в рендере, чтобы видеть, собственно, где у нас для озера место. Значит, что у нас будет озером? Ну, естественно, снова озером будет плоскость. Куда же нам без нее? Ну вот, мы ее перемещаем. Ну и не мудрствуя лукаво, просто вот так вот, да, как-то располагаем, чтобы она образовала нам озеро. Если нам форма озера не нравится, берем магнит, материал магнит, и возвращаемся к редактированию, собственно, самой плоскости. Здесь нас что-то не устраивает. Ну вот, допустим, что нас это, в принципе, где-то так вот устроило.
Значит, естественно, это пока, опять-таки, не вода. Что нам надо сделать для того, чтобы это была вода? Естественно, нам нужно создать материал вода, который мы так и назовем. Не бодрствуя лукаво. Так, вода. Значит, свет мы здесь чуть приглушим, чтобы таким радостным не был. И цвет мы создадим, пожалуй, в прозрачности. Вот здесь вот в прозрачности, там, где мы будем работать. Так. Значит, здесь нам важно создать коэффициент преломления воды поставить. Так. Чуть поменьше. И отражение еще надо сделать с интенсивностью, ну, 100 не надо, где-то вот так примерно, да, достаточно, вполне. Так, и вот так. Глянец, как всегда, не везет. Так, и вот сюда мы его помещаем. Вот мы имеем воду. Ну вот, мы имеем воду. Значит, материал вода ждет у нас еще одно уточнение. После того, как мы сделаем дождь, мы вот здесь будем работать с настройкой рельефа. Мы сюда вернемся. Ну, пока мы прервемся. Значит, пока у нас вода есть. Значит, возвращаем инструмент волосы, которые наша трава. И смотрим, что у нас получилось. Ну, вот у нас получилось озеро. То есть вы можете сделать поменьше настройку, может быть, травы, может быть, чуть повернуть камеру. То есть здесь у вас вот как раз для творчества. Вот, все возможности имеются. Вот наше озеро. Значит, вернемся мы делать рябь на воде. Но только тогда, когда будет в зависимости от чего поставить эту рябь. А зависимость ряби на воде у нас будет от эмиттера. От объекта, который будет испускать наш эмиттер. А у нас это пока не создано, поэтому займемся как раз вот этим. Начали. Создаем дождь. С чего мы начнем? Значит, мы создадим для начала объект эмиттер. Эмиттер у нас будет создавать, испускать нам частицы, которые будут дождем. Так, значит, прежде всего объект эмиттер надо поднять. Значит, сфера нам в данном случае только немного мешает, чтобы мы не видим, значит, как у нас эмиттер расположен. Нам же нужно его как-то... Значит, прежде всего нам нужно его увеличить, потому что он маленький какой-то. У нас дождь должен по всей поверхности идти, не несколько капелек падать. Значит, прежде всего такая большая пирамида, которая вот как-то вот так идет, значит. Значит, прежде всего частиц у нас должно быть больше. Здесь и здесь поставим по 1000. Ничего страшного, посчитает он их. Значит, видимость полностью. Начать эмиссию сначала. Закончить эмиссию. Ну, давайте сделаем как вот в образце. Там 300 кадров. Сразу, кстати, здесь. В самом ролике надо сделать 300 кадров. Так? Значит, то есть с начала до конца частицы живут. Так, значит, дальше в настройках, ну, время жизни мы, соответственно, сделаем 300, чтобы больше нет. Скорость опытным путем, похожую на дождь, иначе там может быть похоже на снег, если они медленно так летят. Вот. Вращение нам здесь не играет роль, а вот конечный размер капель.
надо будет сделать в 3 раза больше. Сразу ставлю, что здесь, чтобы не возвращаться. Но смысл в том, что капля под действием силы тяжести при падении на землю, она постепенно как бы вытягивается. Вот так вот мы будем более правдоподобно делать. Так, и вариации мы с вами поставим так вот. Ну вот, результате это будет похоже на дождь. Вот таким вот образом мы настроили эмиттер. Теперь самое интересное будет делать. Ну вот, эмиттер у нас, дождь у нас идет. Дождь у нас более-менее. Ну, так, более-менее, да. Пока похож на дождь. Значит, теперь мы создаем самое интересное. Мы создаем каплю. Каплю дождя. Каплю дождя. Значит, это у нас будет конус. Объект конус. Вот такой вот конус. Так, значит, пока мы все это выключаем вообще, то у нас конуса не видно будет совершенно. Все объекты в сфере убираем. Значит, рассматриваем конус. Конус. Значит, какие у него будут у нас с вами параметры? Значит, радиус вверху у него будет 0. Радиус внизу либо 1. А если быть точным, то больше походит вот в случае 0,3. Вот такой вот конус. Но высота нам такая, конечно, никак не 200 у капли дождя. 6. Значит, сегментов столько явно не нужно. И циклических тоже тем более не нужно. Вот такая вот мелочь пузатая у нас с вами получилась. Так. Ну, наша задача еще сделать его обтекаемым. Поэтому настраиваем ему крышки. Так, с высотой. Вот так вот он похож на каплю. Просто у нас с вами будет. Вот так он будет похож на каплю. Так, увидим мы его здесь. Ну, вот он, да? Так, капелька, по-моему, вполне симпатичная. Можем, конечно, попробовать приблизиться к нему. Ну вот, такая вот у нас милая вот будет капелька. Ну, она у нас пока серая, поэтому займемся, естественно, материалом. Материалом, который мы назовем дождь. Ну, вот здесь у нас с вами можно немножечко сократить, облегчить себе жизнь. Значит, мы просто нажмем Ctrl и скопируем материал вода, потому что они похожи. Ну, вот. Этот материал мы назовем капля. Да. И вот что мы здесь, значит, сделаем. Здесь мы с вами в прозрачности сделаем немножечко другой оттенок капли дождя. Так. Так. Коэффициент преломления у нас скопировался, то есть мы просто сделали ее потемнее. Так, и в отражении мы с вами оставили те 4%. Для чего? Может даже 5 поставить. Она отражать у нас будет окружающую среду. Окружающая среда у нас с вами небо, трава. И вот в данном случае отражение будет важно. То есть капля будет с переливами, повторяющими окружающую среду. Довольно красиво получится. Значит, теперь мы этот конус помещаем. Во-первых, мы помещаем материал капли на конус, прежде всего, да? А потом конус помещаем под эмиттер. Так? Возвращаем в сцену всю красоту, которую мы уже создавали ранее. Так. И запускаем дождь. О, стоп, мы не вернулись в стандартный вид. Слишком близко приближали. Надо вернуться подальше. Вот. Запускаем, значит, просмотр, что у нас происходит. Вот у нас, значит, дождь. Вот у нас что. Сейчас мы просчитаем.
Мгм. Ну вот, у нас с вами идет дождь, и светит солнце, и когда вы отрендерите, вы видите качающуюся траву. Все, в принципе, мир уже такой довольно-таки симпатичный у нас с вами получился. Значит, что нам осталось сделать? Нам надо с вами связать рябь на воде. Видите, капли падают, но мы с вами увидим, что они не воздействуют на поверхность воды. Ну, естественно, вода под дождем не может оставаться спокойной, поэтому мы с вами возвращаемся. Вот где у нас плоскость, которая была озером, да, вот это озеро. Вот у нее есть материал. Это материал вода в озере. Вот сюда мы с вами возвращаемся. И идем в рельеф, где мы с вами делаем текстуру, создаем очень такую интересную текстуру. Она в разделе эффектов, да, волна. Волна. Значит, внутри текстуры мы настройки делаем следующие. Опытным путем достигнута длина волны 2 сантиметра, скорость, амплитуду мы не меняем. Значит, ослабление опытным путем подобранное 13. Растяжение почитайте в параметрах в справке, это урок будет резиновый. Что это значит? Вот такая настройка. Так, и вот здесь у нас самое интересное начинается. Значит, в зависимости от частицы, объекта частицы. Значит, нам с вами нужно поместить частицы. Это значит, у нас объект-эмиттер испускает. То есть, чтобы понимать, что. И кто будет реагировать, какой объект. Реагировать будет объект плоскости. То есть, вот этого озера. Значит, объект плоскость помещаем, не помещаем. Почему не помещаем? Потому что он у нас с вами еще не конвертирован. Сейчас мы его конвертируем. Так. И после этого мы его сюда вот помещаем. Значит, в зависимости от частиц, каких частиц, испускаемых объектом эмиттер, то есть дождем, дождь у нас, будет реагировать объект плоскость. Как будет реагировать? Образуя волны вот такой длины, вот с такими остальными параметрами. Так, вот тут мы с вами связали, значит, настройки материала вода поверхности озера, да, с эмиттером, который спускает дождь. Значит, теперь наша задача увидеть, как это работает. Значит, я, чтобы вас не задерживать, просчитала, как это выглядит. Значит, смотрите. Если убрать траву, потому что через траву не всегда видно, вот такая вот у нас с вами образуется рябь, волны на воде. Это предпросмотр просчитан. Вот такой у нас с вами будет происходить там внутри. То есть вы можете сделать траву пореже и сколь угодно любоваться именно гладью. То есть, смотря что вы решите выдвинуть на первый план. Траву, воду, может быть, у вас будет много неба и так далее. Вот такие вот дела. Так, значит, мы с вами все связали. Отлично. Значит, теперь что нам надо? Да, правила хорошего тона диктуют нам следующее. Нам еще нужно создать объект, по идее, объект-терминатор. Терминатор, да, который необходимо поместить под. Значит, сферу мы прикрываем, чтобы она нам не мешала. Значит, объект терминатора у нас так должен быть под этим. То есть идея в чем? Частицы вот здесь это у нас дождь, а частицы ниже плоскости, пролетевшие, они нам уже не нужны, они не участвуют в нашей сцене, но поскольку они существуют, то они грузят расчет, и бедный процессор вынужден вот это вот просчитывать, то, что ему уже никому не нужно, и зрителей нет. Поэтому мы терминатор вот делаем размером, как у нас плоскость, а плоскость у нас 1000. Вот, чтобы эти частицы... Ой, не здесь 1000, извините. Здесь как-то уж слишком. Так, чтобы эти частицы все были просто, поглощены этим терминатором, чтобы зря он дальше они чтобы не падали.
Давайте посмотрим, как это будет работать. Ой, оригинальный дождь пошел вверх. Нет, это нам не нужно. Угу. Поуже его сделаем. И чуть-чуть повыше его поднимем. Так, ну давайте посмотрим, как это происходит. Ну, это просто оптимизация уже вашей работы. То есть, видите, частицы уже ниже не просчитываются. Если мы поднимем его чуть повыше еще, то вот частицы уже дальше не летят, а это значит, что просчет гораздо легче становится. Вот таким вот образом мы с вами все и создали. Значит, возвращаемся в стандартный вид. Значит, здесь у нас как посмотреть. Значит, мы же смотрим с вами, естественно, статику. Да? Статику. Ой, вернем. Небо-то вернем же, как же. Вот. Мы с вами смотрим статику, как посмотреть динамику. Ну, я думаю, что многие уже знают, как рассчитывать. Как рендерить, проще говоря. Да? Но, в принципе, надо рендерить в формате YouTube, конечно. 1280 на 720. Ну вот, все, вот это результат. Значит, вы запускаете рендеринг, получаете ролик. Если долго считать, вы можете запустить просто вот предпросмотр элементарный, да, и рассчитать, посмотреть просто в окошке с упрощенным. Но лучше, конечно, сделать рендеринг уже полноценный. Вот это здесь делаем настройки рендеринга. Настройки рендеринга. Ой, ну что ж у меня сегодня такое-то происходит. Так, значит, вот здесь вот меняете расширение 1280 на 720. Разрешение здесь все остальное не меняете. Значит, диапазон делаете. Хорошо, сейчас сделаем 1280 на 720. Так, здесь делаете все кадры, потому что вы делаете анимацию от 1 до 100 шагом кадров 1. Значит, пишите, куда сохранить путь. В формате пишите, ну вот я, например, делаю систему клипов AVI с настройками. Значит, я работаю с вот этим вот сжатием. Вот это вот использую. Вы, естественно, что-то. Остальное можете не менять. Многопроходное сглаживание здесь можно настраивать, но, в принципе, не нужно излишнего качества здесь. Можете этим поиграться сами самостоятельно. Вот. И вот такие вот настройки рендера обыкновенные делаете. Вот. После чего запускаете рендеринг и получаете вот тот самый ролик, который мы с вами вначале видели. Вот такой вот. Я его прокручу в конце. Вот такой вот симпатичный мир, в конце которого зажигается, в самом конце зажигается солнышко. Вот так мы с вами создали целый мир. Всего вам доброго.